Когда мы покупаем какой-то товар или услугу у бизнеса, практически не задумываемся о том, соблюдались ли права человека в процессе производства данного продукта. Если говорить о нарушении трудовых прав, это представляет собой целый спектр нарушений, такие как несправедливая заработная плата, дискриминация на рабочем месте, принудительный и детский труд, сексуальное домогательство и другие виды нарушений прав человека. В компании мы используем программный продукт. Эта программа позволяет руководителю общаться со своим сотрудником раз в месяц насчет того, что, например, во время работы человек не всегда показывает свои личные эмоции, он на работе. Но у него, возможно, дома стресс или чем-то он переживает, но не показывает это. Этот программный продукт как бы напоминает руководителю, что ты должен поговорить с работником. Плюс у работника появляется автоматически анкета ежемесячно, где написано, ты доволен своей работой или недоволен. И ты отмечаешь там от 0 до 10. И на это должен руководитель реагировать. Если человек недоволен, как бы анонимно, другие не знают. Забота об эмоциональном и душевном состоянии своих сотрудников также является неотъемлемой частью соблюдения прав человека в бизнесе. Еженедельно проводится собрание, где мы обсуждаем, где комфортно, где некомфортно сотруднику, где справляется, где он не справляется. Также у нас есть гибкий график для сотрудников, у которых есть маленькие дети. Соблюдение прав человека на рабочем месте – это взаимовыгодно. Чем больше компания заботится о своих сотрудниках, тем выше ее производительность. Мы понимаем, что финансово обеспеченный сотрудник принесет гораздо больше пользы компании, потому что если у него будет покрываться базовая финансовая потребность, то, естественно, у него будет больше возможностей, больше энергии созидать. Аман Гринфуд – одна из немногих кыргызстанских компаний, которая разработала и внедрила механизм рассмотрения жалоб. Жалобы могут поступать не только от сотрудников, но и от клиентов, поставщиков, даже сообщества, чьи права могут быть нарушены впоследствии деятельности компании. Он работает для эффективного управления и своевременного решения экологических и социальных вопросов людей, которые имеют какие-либо правоотношения с нашей компанией. Мы получаем каждую поступающую к нам жалобу и внимательно относимся к каждому обращению. Мы рассмотрим крайний срок или время каждого обращения в течение 7 рабочих дней. В случае возникновения недопонимания или форс-мажорных обстоятельств мы дадим полный ответ в течение 30 дней. И решим обращение и поставим точку в вопросе. Это еще раз доказывает, что мы прозрачны перед общественностью, что нет никакого нарушения ни одного закона. И то, что мы ведем бизнес-правоотношения каждого в соответствии с нашими законами. Диалог с людьми, на которых деятельность компании может оказывать влияние, и обеспечение доступа пострадавших к эффективным средствам правовой защиты в случае нарушения их прав – это базовые компоненты руководящих принципов ООН. В соответствии с законом Кыргызской Республики о порядке рассмотрения обращений граждан и в соответствии с социально-экономическими требованиями, нами в 2018 году был разработан и принят механизм приема и обжалования жалоб. Основная цель этого документа – это регистрация и рассмотрение жалоб и обращений всего сообщества. Туда входят наши клиенты, коллеги, сотрудники, контрагенты, все те, кто могут подавать свои жалобы либо обращения. Это наш основной документ, который призван быстро и прозрачно решать общественные наши проблемы, которые могут возникнуть в бизнес-процессах. В современной экономике во главе угла стоит человек и его права. Развиваются только те бизнесы, которые соблюдают и защищают права своих сотрудников, клиентов и всего сообщества. К тому же запрос общества на соблюдение прав человека еще больше подталкивает государство и бизнес к улучшению условий труда, искоренению принудительного и детского труда, заботиться о своей экологической среде, уменьшать любого рода дискриминации. Наступило время активно внедрять руководящие принципы ООН предпринимательской деятельности в аспекте прав человека в деятельность отечественных компаний и государства.